Всем привет, ребята! У нас сегодня пятница, и я чихаю просто без конца. Мне кажется, я сегодня за утро, сейчас, кстати, 12, за утро я чихнула больше 50 раз. Я, конечно, не считала, но это 100% уже было больше раз, чем рекламы в последнем номере «Гламур», который мы с вами считали. Так что чихаю я больше, чем рекламы в журналах. Да, я простыла, я вчера еще об этом говорила. Сегодня буду лечиться, но мне нужно сходить на маникюр. Сейчас я бегаю на маникюр и буду лечиться. Очень надеюсь, что